Нет больше у меня. Чтоб ты убил их. О дочери моей в монастыре молиться. Не во дворце рыдать. Оставь ей жить. И так у вас есть тоже. Елизавета. Она прекрасна, царственно чиста. Позволь ей жить. И я тогда готова ее обезобразить. Опорочить. Оставь ей жизнь. И я обвиню себя в прелюбодействии. Дам я клятву в том, что не был ей мой муж Эдвард отцом. Я прошу тебя, не порочь. Порочь, чтобы жизнь не сохранить. Ее хранить, ее происхождение. Но бросив ей, оно не сохранило. Не скажите ли вы, что я их дядя убил их? О, добросердечный дядя, не отнявший трон, свободу, жизнь, ту руку, что пронзила их сердца, рассудок твой, неправедно направил. Убийца навострил тупой кинжал, а каменный Ричард его сердце. Ягнцем он моим вписал в утро. Леди, я хочу вам благо, чтобы окупился весь нанесенный мною вам ущерб. Какие блага скрытый лик небес скрывает, чтобы, раскрывшись, дать мне благо? Возвысится, миледи, ваша чада. Возвысится. Да. Зайдет на эшафот. Нет, вершина славы и величия достигнет высшей власти на земле. Какие же величия и славы предназначаешь ты для дочери моей? Я... Я вашу дочь люблю. Да-да, от всей души. Что? От души душитель любит дочь, как от души душил он сыновей. За что его благодарю, душа? Торопитесь извращать слова. Я говорю, я вашу дочь люблю. И сделать рад английской королевой. А кто, скажи мне, будет королем? Даст корону. Кто? Ты? Я. Так что вы скажете мне, ведь? А как ты будешь свататься? Вот об этом я хотел спросить у вас, но вам лучше знать. Постой, постой. Совет исполнишь? Конечно. С радостью. Тогда пошли к ней сватом человека, который братьев умертвил ей. Пусть ей снесет он два кровавых сердца. Да вырежет на них Эдвард и Йорк. Коль станет плакать, ей подай платок, пропитанный невинной братной кровью. Пусть тем платком она отрет глаза, если... Не пленишь ее этим, отправь ей список подвигов своих. Не хопиши, как ты ее избавил сперва от дяди Риверса, потом от дяди Кларенса, как ей на пользу покончил с ее доброй теткой Анной. Скажи, что все из-за нее свершилось. И тогда ты будешь ей противен. Уж слишком глуп за любовь. Кровав. Ой, что сделано, того не воротить. Мы действуем иной раз без оглядки. Вот. Жалеем о содеянном. Но если трону ваших сыновей я отнял, то ваша дочь его получит. Если ваш истребил потомство, то я вознагражу вас тиром за потерю. Отпустите своим
по трассе дочери потомству. И по любви святни же звание бабки. Чем самое святое звание, мать. А внуки? Внуки те же дети, только младше на поколение. Ваша кровь и плоть, и в муках вам их не рожать. Лишь дочь послужит, как стена это ваше чадо. Как вы там пели-то? Сыновья мои, сыновья мои, милые мои малютки. Тратили вы сына короля. На тем приобретете дочь короля. Миледи, я не могу вернуть все, что хотел бы. Примите то, что я могу вам дать.